Всем привет, ребят! С вами Хэдди, и мы продолжаем проходить Dragon Age Origins. И мы с вами в тени. В прошлой серии нас, собственно, заколдовал, взял под контроль демон не алчности, а лени. И вот мы теперь тут. Какая хрень. Какие астролябия. Праздности, демон, праздности. Так что теперь надо выбираться отсюда. Кто такие-то вообще? Welcome, my friend. We fought the good fight and won. Rejoice. Конечно, конечно. Как будто бы все это... Мы сами, блин, не понимаем, что это иллюзия. Ah, there you are. I'm not disturbing you, am I? Погоди, ну ты же все-таки мертв. Давайте не будем ломать комедию тут. Me? I have been close many times. But I never quite made it all the way. I just wanted to make sure you were happy here in Weishaupt. These grand halls were built by the first Grey Wardens. Isn't it breathtaking? Почему мы здесь, если нам надлежит бороться с порождениями тьмы? The Darkspawn are gone, remember? You were there in the last great battle. It was a triumph for all of us. Bringing down the archdemon and setting the underground lairs ablaze. Но что-то буду делать серые стражи. The Grey Wardens shall be keepers of history. We shall tell tales and sing songs of a more tumultuous time, that others may rejoice in knowing that that time is past. Да, конечно. По-моему, это смертельно скучно. Мне такое не нужно. Foolish child. I have given you so much and you cast it back in my face. Can you not be content with the peace I offer? Порождения тьмы никуда не денутся, и забывать их от них — непростительное легкомыслие. It seems only war and death will satisfy you. So be it. Have your war and your darkspawn. May they be your doom. Doom. Так. Ты у нас тоже, значит, стами такими, да? Окей, Дункан. Заморозка. И разбитие. Вот и все, господи. Так, Северя, надо вот это делать. Блин, уже умер. А, вон стрелок. Блин, так все еще сделано, чтобы мы именно одни справились тут. Лириум. Новый текст найден. Так, Северя, я не помню, когда мы вот это можем открывать. По-моему, Северя попозже. Теневой пьедестал. А, ну вот оно, да-да-да-да-да. По тени идем, кошмарный сон, разрозненные маги, кошмарный сон. Храмовник, кошмарный сон, вторжение порождения тьмы. Святая святых, горящая башня. Ладно, первозданная тень. Отправляемся туда. Вот такое, ребят, путешествие по тени у нас. Вот они врата, через которые мы, собственно, ходим. Кто ты? Where did you come from? You a demon? Wait, I know you, don't I? You were the apprentice who left with the Grey Warden. I would have thought you would end up here with me. Good job for getting out of that trap. Ну, конечно. I thought I'd escape too, but I've been wandering these empty grey spaces for a lifetime. Но только я тебя не припомню, на самом деле. I suppose we never had much to do with each other. I heard many good things about you from Irving, however. I am Njal. I was trying to save the Circle when I encountered the Sloth Demon. I expect our experiences were similar. Так, у тебя есть Литания Андрасты? Litany was our weapon against the Blood Mage's domination.
But it's too late. Everyone's dead. Но всегда остается надежда. This place drains you of everything. Hope, feeling, life. Но, по крайней мере, ты еще пока жив. Am I? I don't know. I know there's no way out of here. You see that pedestal there? I've studied the runes on it. Runes that signify different islands of the Sloth Demon's domain. The Sloth Demon itself is on the center island, but you can't get there. На среднем острове. Okay. The five islands around the center somehow form a protective ward. I thought I was getting somewhere when I figured that out, and I went to each island in turn only to have my hopes dashed. There's always an obstacle. You'll see the path, but be unable to get to it. And it taunts you and drives you mad. Слабак! Ты говоришь, что что-то мешает добраться до тропы? Yes. Obstacles and mad dream things. Огненная стена. A river of flame before a portal or a... A door that shows you freedom through a keyhole that no key will fit. I once found a passageway smaller than my hand with a mouse going to and fro through it. Silly thing fled before I could question it. Почему она убежала? Mice are timid creatures by nature, even mice that are really people. Almost everyone you see here is a dreamer of some sort. Each dreamer may know things another may not. The mouse could have told me what lay beyond the tiny passage, or how to get there. Even how I might make myself small, like him, and crawl through myself. And if one could become small enough to take one path, perhaps there are similar ways to walk the others. Hmm. Что тебе известно о демоне праздности? Not much. You couldn't say we were friends, really. Demons have their own hierarchies. They play their own games, and mortals serve as pawns, perhaps even bargaining chips. The demon keeping us here probably rules this entire section of the Fade. It'll not let us go easily, if at all. Но попытаться стоит. Я не хочу умирать, сложа руки. Nothing dampens your spirit, does it? I don't know whether to admire or pity you. Ладно, я скоро вернусь. Don't mind me, then. Хм. Ладно, идем дальше. Теневой портал. Что-то бежать на помощь. Окей, демон гнева сдох. Thank you, but too late for me. Kill Yavina, the demoness that rules here. She protects her master, Sloth. There's a door only demons can see. The key must be in another realm. Take my power. Save any others trapped in nightmares. Kill the demons that guard Sloth. Make my... Так, и теперь мы можем принимать другую форму, а именно форму мыши. Но пока что она нам не нужна. А мышиная нора, собственно, может быть, и нужна. Что у нас тут еще интересного есть? Так, путь. Класс, так просто-напросто бежал. Короче говоря, ничего тут интересного нету. Так что меняем форму. И проходим. Вот тут вот, а. Так, кто у нас там? Гнев очередной. Нет гнева. Есть. Так, но вот через тень мы пройти сейчас не можем. А, это не его портал. Через него можно, наверное, пройти. Блин, такая хрень непонятная. Жилые лириумы где-то наверху. Так, нам нужно добраться до того места, где можно найти... Ну да, тут у нас дверь.
Нам нужно что-то, что может помочь нам увидеть дверь, малый призрак. Ох, устойчивость, вот ты зараза. Да умри уже, тварь. Так, где-то на это... Господи, петь. Нет, да сдохни. Все-таки хорошо, хорошо то, что мы играем магом. Так, нам нужно попасть на острову, где мы можем взять, собственно, как я и говорил, теневой портал. Облик демона, по-моему. Чтобы можно было разглядеть эти тайные двери. Так, это у нас переносит до сюда. Ну, я стал мышью. Да, это было несложно. Ну, естественно, такс. Ага, то есть святая святых это у нас вот там, вот это. Даже не порождение тьмы, горящая башня. Кошмарный сон храмовника, разрозненные маги. И тут у нас находятся наши сопартийцы. Ладно, идемте туда. Надо потихоньку собрать наших, ну, команду обратно. Так, вторжение, порождение тьмы. А, вижу мышиную нору одну. Так, ну для начала, что у нас тут? Напали с невидимостью. Воу! А, мелкий генерал. Часто мажем. Ты зараза, устойчивость. Да. Конечно, маг нет, ну немного так себе. Приложить немалую силу. Мак рукопашку. И разбита. И убита. Генлок. Гарлок. Блин, у меня зелье не установились. И мана. Так, надо бы вот эти вы... Ой, не там. Вынести сюда, пожалуй-ка. Берем зелье. Так, отлично. А, опять генлоки, господи. Ну, по-любому порождение тьмы. Вот, двое.
Говоря, один из них был магом. Ну что ж. Блин, хорошие вещи все-таки вот это вот. Конус Холда. И, кстати говоря, у нас нам еще чуть-чуть, и у нас будет новый левел. Что тоже очень даже хорошо. Так, ладно, что у нас тут еще осталось такого неисследованного? По-моему, уже все закончилось. Тут нам нужен голем, форма голема. Я потихоньку вспоминаю, какие у нас еще формы будут. Мышка! Трим, так бегать смешно. Так, что у нас тут? Раз мышиная нора, два мышиная нора, да? Ну ладно, давайте свернем. Наверное, сюда посмотрим, что там. Незаметность и обличие мыши. Кто такие? Пылающие порождения тьмы, пылающие порождения тьмы. На, сейвиться нельзя. Так, давай-ка я тебя, наверное, скажу. Ох, как вам очень не нравится холод. Разбейся. Тоже не пылающий порождение тьмы. Так, а что у нас тут? Так, небольшое отступление. Зараза. Так, хил. Блин! Только глаз почесать потянулся. Зараза. Все-таки одному бегать трудновато. Ох, господи, я еще отсюда начинаю, что ли? Что, серьезно? Ладно, ребят, 5 секунд. Так, сейм мы снова тут, ребят. Я просто решил то, что пропустить ту самую экспу не могу себе позволить. И, ну, собственно, и вам смотреть то, что как я там бегаю вновь, будет не особо интересно. Так что я пробежал и уничтожу тех дарк спаунов в порождении тьмы за кадром. Так что вновь начинаем вот отсюда. Просто расстреляли. И, кстати, самое странное, у нас персонаж почему-то... Да, теперь он нормально бегает. До этого у нас он просто ходил обычным шагом. Так, сейв. Сейчас мана у нас восполнится. Так, ну и, собственно... Думаю, надо вначале вот так это сделать. Эй! Какая скотина его подлечила? Хе-хе, такие встают и падают. Оп. Ага, валяешь ты, гад. Умри. Зарезали. А, ну вот так на самом деле лучше даже. Все-таки, блин, хорошее это заклинание. Именно то, что просто... А, землетрясение. Так, там у нас машина нора, окей. А тут ты у нас что? Сейф. Надо сейвиться почаще. Alright. Ох, ясно. Огненная стена. Не пойдет. Так, суки, обличие мыши. И мы
оказываемся черти где. Хоп. О, господи, сколько ты мимо людей бежишь, а? На! Убита. И как говорится, за огненно. Насколько я помню, на самом деле, нам надо будет пробежаться еще несколько раз, уже в обличии тех, кто видит где-то невидимые. И тут есть немного интересных вещей. Так, на самом деле, давайте-ка вернемся обратно, потому что мне интересно, что там будет дальше. Ну, так что мы свернули там налево в проходике. А если мы все-таки свернем напрямую и пройдем. Жалко, когда мы становимся мышью, у нас все эти бафы наши скидываются. Незаметность. Хотя нафиг она нужна. Ну вот, например, вот этот мы не можем. А, можем заюзать постоянно прибавка к хитрости плюс один. Я думаю, не можем. Вот, собственно, чем интересна еще тень, то, что тут-то такие вот фишки есть. Перманентно нам прибавляет характеристики. Окей, сюда. И куда нам там надо было? Ой, картам. Так, там, по прямой. Все-таки по прямой. Так, и вот она, еще одна мышиная нора. Причем, заметьте, когда мы к этой подходим, у нас автосейв происходит. Значит, там будет большая битва. Кто ты такой? Нет, они услышат. Они... Нет! Духи просто не мой. Ох, хорошо зашло. Правда, у меня теперь маны нету, нифига. Левела! Да, я их убил. Their leaders are behind the unbreakable door. Непробиваемая дверь. А, ну да. I give you my wisdom. It will let you see. And now I wake. Форма духа. Он становится устойчивым к магии, но уязвим к физическому урону. Кроме того, обличье вы можете видеть то, что скрыто от других складках тени. Собственно, про что я и говорил. Качаем ману. Магию. Это у нас 12 уровень нужен. Телекинетическая клетка, раскошить. Тело, превращенное в камень или лед. Неминуемый гибель, пациент не может лечить, получить лечение. Получает постоянный урон от магии. Блин, классно. Ладно, пока что другую аудиошку возьмем, вот эту вот. Ну, вот тактика доступна. Так, вот только за место чего? Наверное, давайте его, наверное, за место вот этого. Форма духа. Эссенция силы.
Так что теперь имеет смысл на самом деле вернуться назад. Там у нас тоже была какая-то эссенция, насколько вы помните. Что у нас опять эссенция силы воли. Что он умеет делать? Восстановление, заморозка и краски дробящей темницы. Такой дух летает. Так, с вторжением порождения тьмы, там у нас, по-моему, больше ничего такого невидимого мы не видели. Да интересного тоже. Ладно, пойдемте в горящую башню тогда, наверное. Блин, я вот не помню, как вот эти вот открыть пути. Вначале надо вот это и вот это пройти. Кошмар на самом храмовника. А что у нас в горящей башне есть? Или что, надо убивать этого какого-то хранителя? А, по-моему, да, хранителя этого измерения надо убивать. Все, вспомнил. Так, юз. Эссенция хитрости. Сейф. Горящие храмовники, что может быть хуже? Да умри уже, а. Так, запомнит у нас мышиная нора. Тут у нас ничего интересного. Жила Лириума. Что у нас еще одна мышиная нора? Да, еще одна мышиная нора. Хм, только зачем? Что у нас там? Лестница наверх. Вот всегда у нее остается вот, просто на один удар. О, по 13 секс выдают. Маловато. Так, тут у нас заперто, да? Тут у нас стена огня. Так, а если мы мышкой сюда пройдем, по-моему, мы окажемся просто с другой стороны в том помещении. Ну да. Смысла нет. Going. Боевая магия. Сколько у нас там броня? Ну-ка, если мы снимем боевую магию. А, броня у нас останется то же самое. Окей. Такс. Где у нас враги? Пылающая гончая. Блин. Не получилось по ней попасть. Я забыл, что он все-таки кастуется в начале. Да. Надо запоминать то, что все-таки это кастуется.
площадь гончи, а там у нас вот такой горящий хромовник, горящий слабак. Слабака. Собака. Блин, лирю монету. Зараза, устойчивая была, главное, к оглушению. Сдохни за это. Так, жила лириума. Очередные собаки. Блин, вот бывает то, что он постоянно убирает меч. Это слишком долго происходит. Благо нас хватает на 4 заклинания. Так, у нас тоже все закрыто для нас пока что. Так. Надо владеть гневом. Эй, ты на меня что ли? Блин, еще бы нету. Разбитие! Нет? Die. Ауч. Слушай, это был больно. Все, я убил гнев. Ты в тебя от этого не хочешь прийти, да? Ничего себе он раздает. Раз, два, три, все. The anger fading. I am free. Take Ragos's power. Use it and burn him. Burn them all. He guards Sloth. He bars the way. You must destroy the door. Other dreamers. Other powers. Only way. Да знаю я, все знаю. Даже не знаю, что я горю. Пылающий человек. А, это такое-то. Окей, что у нас тут заперто? Неуязвимым для огней позволяет проходить сквозь пламя невредимого от физических слабой, в ней пропустить больше урона от холода. Нормально. Ну, собственно, вот так вот все это действует, ребят. Хитрость, выносливость. Так, это у нас лестница вниз. Там, насколько я помню, ничего интересного не было. Так бегает главное быстро в этом обличии. Что за пламя вспышка? А, просто. Тогда ясно, такс. Что у нас тут вообще есть? И где у нас был огонь, где мы не могли пройти? По-моему, в этой такой, в башне в горящей. Ой, блин. Ну ладно, на самом деле, сюда, я думаю, тоже надо пройти. Что ты мне сейчас скажешь? You're back. That's not surprising. Every time you take a step, you think, maybe this step will take me home. But you... Ясно, ты мне вообще сейчас бесполезен. Дробящая темница!
Это скотина. Заморозка и сдохни. Так, ну что же. Один из них сдох. Сила боли. Один из хранителей. Центр сдох. Так. Так, я все-таки буду быстрее бегать. Так, тут у нас ничего интересного, да? Ну окей, значит, уходим отсюда. Что скажешь? What did you do? I felt something. Like the earth was shifting. Except it probably wasn't the earth. Я убил демона на одном из островов. You did. You managed to get to it. Да, без проблем. I didn't think it was possible. Killing that demon must have opened something. Perhaps... Perhaps the pieces are falling into place now. Возможно. Ладно, оставайся тут, а я пойду дальше. And I'm off. А, вот он, собственно, проходит. Так, вторжение и порождение тьмы. Надо теперь уничтожить демона там. Так. Это у нас так, блин, жалко, вот нельзя двигать. Есть. Так, я предпочитаю засовиться сам. Так, ну на самом деле, по-моему, тут нам нужно быть големом, чтобы вынести вон ту дверь. На самом деле, впрямь, давайте, наверное, соберем лучше все сейчас обличия. А уже потом будем бегать по уровням и выносить все, что можно. Alright. А именно, идем в страшный, кошмарный сон храмовника. Мышиная нора. Теневой портал. Так, обращаемся обратно в человека и рубим эту хрень, пока можно. Ух ты, блин, слушайте, она там уничтожает. Наконец-то попал. Зараза, мощный был. Стук теневых порталов, нифига себе. Одержимый праздностью. О, хрен, это, конечно, получится. Устойчивость, устойчивость, главное, проходит там. Не, на самом деле, кстати, неплохо прошло. Неплохо. Ау. Что за книги? Малификары. Просто очередные кодексы. Ой, мышиная нора, мышиная нора. Так, куда нас приведет вот эта мышиная нора? Ай. Ай, моровой волк тут стоит. Я прочитал морозный волк. Зараза! Неудобно, на самом деле, одному бегать. Неудобно.
Где же мы сейчас начнем? Да, в самом начале. Так, а я сразу кинуть к ним спел не могу, да? Вьюга! А, могу. Чем, собственно, и нравится Dragon Age, тут можно инициировать бой самому. Так, пожалуй, заюзаем вот это вот. Блин, там это что вышел? То, что вот этот гад вышел-то. Так, можно зайти к нему? Блин, просто подошел, ударил, и мы сдохли. На! Блин, мы не так же часто, к сожалению, подыхаем в этой игре. Но это все крайне сейчас неприятно. Так, и тот нас чуть причем фигу он пришел. Устойчивость! Так, стоп, отлично. А, то есть мы так зелье не можем сейчас восстанавливать себе. Что нас дает такое приносное здоровье быстрее. Так, скину самой мощной лечилки. Пьем вот это. Нет, небольшой, пьем вот это. Ох, как ему не понравился физический урон от заклинания. Сдохнуть, честно говоря. Фух. Неприятно, неприятно. Ау. Как же они все вот любят взрываться? Есть. Вот и все, господи. С этим мировым волком. Эссенция ловкости. Так-с. Что за теневые порталы? Алхимическая лаборатория, мышиная нора, дверь духов, тяжелая дверь. Хм. А это нас куда перенесет? Блин, где же было заставиться бы. Хм, то есть сюда вот, да, где мы уже были. Да, вот это нас куда переносит. Самое начало. А если я заюзаю вот это и затем вот эту дверь, побить кажусь в самом начале. Окей, значит, юзаем мышиную нору.
Ой, ё-моё, огр. Фух. На самом деле было очень опасно. Одержимый голодом. Сходи, поешь. Сейчас рванет. Я же говорил. Мышиная нора, мышиная нора. Теневой портал. Чего взрывается? Так, ясно. Двери закрыты, вот это. Мы спокойно проходим таким-то, и тут нас спокойно проходим мышью. Ох, добрый день. Что у нас тут дверь, а где у нас лаборатория? Yeah. Ух ты, зараза, устойчивость! Устойчивость прокинул. Так, минус один. А, видимо, просто алхимическая лаборатория так называется, окей. А, зараза, устойчивость. Блин, хорошо, хорошо ищет этот дробящий лист на самом деле. Охладись. Прощай. Тварюшка. Так. Убить дверь не можем, да? Причем мыши. Кто у нас там? Лачащийся мертвец. Мертвец, и кто такой-то вообще не вижу, не видно. Ну ладно. Сделаем проще. Вот так вот. Юга! А, колдовской ужас. Заразу точно прокинул опять-таки. Заморозила. Скотина. Да сдохни уже, а. Господи,
Я думаю, еще какой-то враг, это просто Гаргулья стоит. Так, дверь у нас закрыта. Окей, куда нас выкинет теневой портал? Вход в четвертый узел. Можно я заставлю тогда уже? Нет. Давайте, идите ко мне. А им ведь больно. А, блин, можно человеком остаться? Господи, они думали то, что они так могут меня задержать, да? Что у нас там, колдовский ужас? Зараза, устойчивость магии сделал. Лови. Блин, опять устойчивость, да? Ты задолбал уже. Ау, блин. Ну сами же напоролся на свои заклинания. Блин, больно, больно, больно. Килка. Сдохни. Вот и все. Вот и разобрались. Тогда не обновлено. Тени, бла-бла-бла-бла-бла. Так, сейф. Да стоять, блин! Говорю, еще поймай меня, если сможешь. По-моему, игра уже закончена. Вот и все. Хитрость. Плюс один к хитрости. Главное, игра закончена, смертные. Ага, конечно. Сейчас там больше ничего не осталось. Раз, два. Надо еще наших друзей спасти бы. Ну, собственно, ребят, давайте, наверное, допроходим тень уже в следующей серии. Ну, а пока что... С вами был Хэдди, ставьте лайки, подписывайтесь, зайдите друзей, комментируйте видео и делайте добрые дела. Ну а мы с вами увидимся уже в следующем раз. Так что ставьте... Господи, все, заговорюсь. Так что всем пока, ребят, в общем. До новых врывов и до новых серий. И удачи вам.